Расул Гамзатов, не торопись. Ты на заре проснувшись, сделай милость, еще хоть миг с собой наедине побудь и вспомни все, что ночью снилось, смеялся или плакал ты во сне. И глянь в окно, какая там погода, туманна ли округа или светла, метет ли снег до края небосвода или катятся дождинки вдоль стекла. И если в этот час не бьет тревога, вдаля валом сакли не снесло, не торопись и дьяволом с порога не прыгай, милый, в горское седло. Не торопись, как деды завещали, и всякий раз с обычаем в ладу до каменного кольца вначале веди коня лихого в поводу. Как часто мы куда-то путь направив, братья скакунов не любим под узцы, и шпорами бока им окровавив, летим быстрее, чем царские гонцы. У нас рубахи выцвели от соли, и капли пота льются на виски. Позабываем спешиться мы в поле, остановить около реки. Ценить не научились мы поныне высоких слов и запросто порой, что произносят тихо на вершине, выкрикиваем громко под горой. Нам осадить коней бы по старинке перед аулом, мудрыми славя, чтоб разузнать там свадьба или поминки, а мы влетаем, голову сломя. Герои оклеветанные пали не на дуэлях в наши времена, чьи запоздало, но святой печали воскрешены бесстрашно имена. Не выносите спешных приговоров, не присуждайте наскоро наград, чтоб не краснеть, чтоб избежать укоров, когда в пути оглянетесь назад. И мужество должно владеть собою. Кто тороплив, кто ветрене молвы, тот без коня вернется с поля боя или верхом без глупой головы. Я не зову к покою или спячке, я сам люблю дыхание грозы, но жизнь есть жизнь, а не бега, не скачки. И в жизни добывают не призы. Учи, поэт, суровые уроки, и не бери без боя города, чтоб наскоро написанные строки не рвать, потом сгорая от стыда. Ты сел в седло, веселый или угрюмый, не торопись, уму не прикословь. На полпути остановись, подумай и оглянись, и путь продолжи вновь.